Господа, всем привет! Ну, начнем с того, что данный контент я вообще не планировал снимать, но попался мне интересный, скажем так, странный автомобиль. Одно начинаю чинить, второе ломается, поэтому будет немножко видео такое о боли владельца и о плохих запчастях. Да, и для тех, кто еще не знает, в описании под каждым моим видео есть ссылка на мой телеграм-канал, в котором есть группа для общения, так что там можно задать вопросы, пообщаться, ну, в общем, обсудить любые темы. Так что заходите, не стесняйтесь, подписывайтесь. Вся эта история началась примерно месяца 4-5 назад, когда ко мне обратились за помощью в ремонте. То есть нужно было отремонтировать ГБЦ. Была головка опрессована, проверена плоскость, были заменены направляющие, были заменены рокера, гидрокомпенсаторы. То есть все сделано, все я собрал и машину отпустил. Двигатель на этом Opel установлен 1.7, так называемый в народе немец. Это старый на 68 лошадиных сил. Здесь обычные механические стоят форсунки, электронный ТНВД. Ну и в общем, машину я отпускаю, и эти все месяца владелец ездит, все без нареканий, все хорошо работает, до одного прекрасного момента. А момент этот произошел, просто машина работала на холостом ходу, и начался непонятный стук. И троение, пропуски, ну я сейчас приложу видео, и вы сами сможете оценить работу двигателя. Ну, первым делом что я делаю? Снимаю клапанную крышку, смотрю, что там и как, выставляю метки. Ну, думал, может, ремень перескочил, еще что-нибудь. Нет, здесь все в порядке. В общем, полазил я, послушал и вынес вердикт, что вся проблема в ТНВД. В общем, снимаю я этот ТНВД, отдаю ребятам, которые занимаются дизельной аппаратурой. Они проводят диагностику, проверяют все, и здесь клапан опережения зажигания. В общем, меняют клапан, проверяют еще раз на стенде, все окей. Отдаю. Ну и что вы думаете, я ставлю, прокачиваю все грушей, выставляю там метки, все окей, запускаю автомобиль, там сразу 3-4 он запустился, все работает, грею до рабочей температуры, глушу его, он остывает, завожу опять, все хорошо, все отлично, и на следующее утро отдаю владельцу. Приезжает владелец, запускает автомобиль работает где-то минуту-две, и начинается такой звук, ну, как шарик, типа как шарик о наковальню. То есть, кто знает, как стучат форсунки, тот поймет, как это происходит. Такое ощущение, что автомобиль просто не хочет уезжать из моего гаража. Беру я стетоскоп и слушаю, что здесь еще может стучать. И форсунка второго цилиндра. От нее явно идет звук. Хотя владелец говорил, что примерно год назад ему эти форсунки проверяли и все было хорошо. В общем, снимаю я форсунки и отдаю их на переборку. Принято было решение заменить сразу распылитель и проверить, что и как. Вот эта вот форсуночка со второго цилиндра, которая именно и давала этот звук стучащий. Форсунки были отремонтированы, я их уже забрал. То есть по цене получается одна форсунка 500 российских рублей. Итого 2000 рублей за 4 форсунки. Прикол-то в чем? Смотрите, 4 форсунки, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 распылителей. Почему так? Здесь вариант либо купить дорогие немецкие распылители, либо купить дешевые китайские. Их всего 2 варианта. Сейчас, ну в данном случае у меня в регионе на рынке 2 варианта. И получается, один не вскрывали, так что я не знаю, он рабочий, не рабочий. 3 нерабочих и, соответственно, 4, которые установили, рабочие. Так что как-то так думайте, если собираетесь сэкономить. Ну, а я сейчас ставлю форсуночки на место. Форсунки стоят на месте, пробуем запустить. Для этого двигателя 1.7 работает отлично. Вот такие вот дела, вот такой вот получился ремонт. Надеюсь, автомобиль уже сейчас будет ездить и радовать владельца не один год. И не доставлять ему лишние хлопоты и неудобства. Ну а вам, если видео понравилось, ставим лайк, подписываемся на канал. И всем удачи в ваших начинаниях.